Если говорить открыто, то мы давно уже привыкли, что редис может делать со своим кормом что угодно и где угодно. И мы никак не можем на это повлиять, если еще и учитывать особенности нашего кота. Например, мы берем во внимание, что редис больше любит есть корм не из миски сразу, а брать его в лапы и есть. Поэтому достаточно часто бывает, что до того, как съесть, например, кусочек мяса, редис будет катать его по комнате, чтобы взять в лапы и только потом употребить в пищу. Вот этот кусочек, к примеру, наш кот пригнал по полу из кухни в спальню, расстояние метров 10, и до сих пор не может его съесть. После каждого такого раза мы думаем не давать ему большие кусочки, чтобы он мог сразу языком его слезать. Вроде в этом есть и свои плюсы, что редис еще и играет таким образом, но полы мыть его, конечно, не заставишь. Ведь он умеет вылизывать только себя.